Приветствуем вас на канале Раисы Горяченко «Дача, сад, огород, цветы». Мира вам и добра. Ну и очередной обещанный агрогороскоп подкормок растений в июле 2022 года. Я обещала, я его сделала. И время, напоминаю, киевское. Начинается как раз июль месяц с момента, когда не надо подкормки проводить. Хотя это уже растущая луна, но лев – это стихия огня. И растения не усваивают в это время воду и удобрения, тем более очень жарко уже будет. В это время опасно для растений. Подгорают, если под корень поливаете, подгорают корни, и по листьям тоже очень опасно. Поэтому 1, 2, 3 до обеда никаких подкормок. Зато к вечеру, смотрите, 3, когда луна зайдет в знак Дева, вот 3, 4 и 5, 3 прекрасных вечера, когда можно подкармливать растения любыми удобрениями под корень и по листьям. В Деве это знак стихии Земли, прекрасно принимаются удобрения любые, но снова же помните, очень жарко, не увеличивайте дозу, которая записана в инструкции. Идем дальше. Вот эти 2 дня, которые будут 6 и 7, здесь тоже обратите внимание, время стихии воздуха. Не поливаем. Без поливов подкормки опасны в любое время, а тем более летом, тем более в июле, когда так уже жарко. Поэтому в это время не поливаем и не подкармливаем никакими удобрениями. Это опасно для жизни растений. Зато уже 8, смотрите, я специально вот это время переходное не пишу, потому что все подкормки в такую жару нужно проводить вечером. К вечеру замечательное время, можно подготовиться. Вот в знаке стихии воды прекрасно, растущая луна, будут вот эти бродилки, зеленые удобрения, любая органика, которую вы используете. Вот здесь очень хорошо использовать подкормки под корень. Если же у вас есть органические жидкие удобрения, это очень редкое явление, но если у вас есть, вы можете и по листьям, но не увеличивайте дозу. Если же нет, лучше под корень, по инструкции. И далее тоже можно будет 9 июля такую же самую подкормку в Скорпионе провести под корень органическими удобрениями. Далее. Снова же смотрим очень опасное время. 10-11 это стихия огня, стрелец. А в стрельце очень опасно использовать удобрения, потому что в это время растения не воспринимают воду. И, естественно, сколько бы ни поливали, там совсем другие процессы в клеточках идут. И опасно для растений удобрения. Так что в это время пропускаем подкормки. Тем более, что следующие 2 дня и далее полнолуние у нас, Козерог 12 и 13, но полнолуние 13, поэтому 50%, предупреждаю, здесь и так много космической энергии, если сильно жарко. Здесь можно использовать подкормки любыми удобрениями под корень и по листьям, но 50%. Даем 50% энергетических космических энергий. Они очень полезны и сейчас тоже работают. Но вот можно 12 и 13 такие подкормки проводить. Далее Водолей. 14-15 июля. Время стихии воздуха, поливать нельзя. В это время растения заняты дыханием, и им подкормка в это время только навредит. Нельзя проводить удобрения. Но зато уже 16 к вечеру, потому что переход в знак рыбы в 11-19, все подкормки проводим вечером. Растение уже тогда не будет мучиться от жары. Это такое стрессовое состояние, вечером приходит в себя, и можно в это время в знаке стихии воды делать подкормки под корень, но органическими удобрениями. И это можно будет делать, кстати, еще и 17 вечером. В крайнем случае можете использовать очень раннее утро. В 4-5 часов утра 18 тоже знак стихии воды.
потому что к вечеру, то есть после 14 часов 19 минут, это уже энергии стихии огня. И вечером, вот 18, 19 и 20 июля снова же стихия огня, Овен. Удобрения не используем, это опасно для растений, ни под корень, ни по листьям. Зато вот прекрасные 2 дня, вот когда график есть, мы так прекрасно под этот график подстраиваемся, прекрасно получается. Вот 21-22 подкормки любыми удобрениями под корень и по листьям. Это уже убывающая луна, очень хорошо под корень получаются подкормочки. Да и по листьям тоже, если это органические удобрения, прекрасный результат дает. И здесь любые удобрения используются. Затем снова у нас период, когда стихия воздуха будет главенствовать, и каждая клеточка занята дыханием. Это близнецы 23 и 24, кстати, и 25, вот с утра, вот он такой день у нас 25. Поздно вечером, когда уже луна будет в знаке рак, мы поливаем и подкармливаем. Но в близнецах 23-24 ни в коем случае при дыхании растений не используем удобрения. Вот вечером в 21 час можно будет подкармливать органикой под корень. 26 и 27 июля тоже можно вот такую подкормочку сделать. Затем новолуние, и оно совпадает со стихией огня во Льве, и очень опасное время для подкормок, несмотря на то, что если был бы другой знак, все равно в новолуние растения не воспринимают, нету сил. Просто в это время такая вот какая-то тишина, невесомость для растений. И тем более в стихии огня ни в коем случае не используйте никакие удобрения. Да и поливы в это время не дают результатов. И это будет 28, 29. А вот 30 вечером, пожалуйста, после 21 часа можно уже, и здесь очень хорошее время 30 вечером, и 31 тоже весь день, когда Луна находится, и тем более уже растущая Луна, находится в знаке стихии Земли, Дева. Прекрасное время для подкормок любыми удобрениями под корень и по листьям. Ну, еще буквально несколько мгновений для того, чтобы вам сказать, что июль это середина у нас, серединный месяц, и до середины месяца еще используем органику, а затем уже переходим к удобрениям, которые готовят наше растение к следующему сезону, ну и для того, чтобы эти удобрения помогли сформировать и нам выдать уже урожай на садовых различных растениях, на винограде и так далее. Те же овощные тоже растения. Остается сделать скрин, вот так вот весь июль месяц для подкормок. У нас агрогороскоп для подкормок в серединном месяце лета. Будьте внимательны, обязательно учтите наши подсказки для того, чтобы ваши растения были здоровы. И вам здравия, здравия вашим родным и близким. И самое главное, мира вам всем в ваших домах и мира вам в ваших странах, в ваших местах, где вы проживаете, благополучия и добра. Ну а мы, авторы канала Раиса Горяченко и Александр Волик, прощаемся с вами всего-навсего до следующего видео на нашем канале. Пока-пока!